Девочки, добрый вечер. Рада вас слышать всех. Ой, Лизочка, добрый вечер. А как мы рады тебя слышать. Мы уже тебя не слышали очень давно. Так, девочки, давайте немножко остановимся, потому что включена запись. Да, Давайте. Да. И это уже нарушает запись. Я такая, чтобы заново ее включить. Так и сделай.